мы с вами находимся на берегу Черного моря. Для меня Черное море похоже на добрую старую домашнюю хозяйку, которая всю жизнь проводит на кухне. У нее все постоянно скворчит, шумит, пенится, жарится. А в результате получается замечательное, ароматное, полезное блюдо, которым мы так все восхищаемся. Здравствуйте, дорогие друзья! Добро пожаловать в мир вкусной и полезной еды. Итак, солнце, море, песок. Мы с вами находимся на Черноморском побережье Болгарии, в курортном городе Поморье, который известен не только своими лечебными грязями, но и замечательной зубной пастой Помарин. Но самое замечательное, что здесь есть, это, конечно же, прекрасная, полезная балканская кухня. И сейчас мы приготовим шопский салат. Мы берем замечательную глиняную болгарскую тарелку и нарезаем в нее овощи. Овощи будем нарезать как болгарский флаг – белый, зеленый, красный. Видимо, поэтому болгары так любят этот салат. Сначала режем помидор. А сейчас мы нарежем замечательный, длинный, ароматный болгарский огурец. Резать овощи надо большими кусками. Нарезаем свежий болгарский перец. Чистим и нарезаем полукольцами лук. Наш салат мне надо посолить и поперчить. Немножко перца. Соли. И если у вас есть, то можно добавить болгарско-шарена соль. Это такая приправа, без которой в Болгарии не обходится ни одно блюдо. Наш салат поливаем оливковым маслом. Лучше использовать масло Extra Virgin. Дело в том, что это масло имеет очень низкую кислотность. И это очень хорошо. А сверху натираем болгарскую брынзу. Брынзу натираем на крупной терке. Как вишенку на торте, кладем одну маслину. Вот так, легко и просто, на берегу Черного моря можно сделать болгарский шопский салат. Ну а я, дорогие друзья, сегодня прощаюсь с вами. Если вам понравился наш рецепт, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на наш канал. Пока!